Слава тебе, поднебесный, радостный краткий покой. Солнечный блеск твой чудесный с нашей играет рекой, с рощей играет багряной, с россыпью ягод в сенях, словно бы праздник нагрянул на златогривых конях. Радуюсь громкому лаю, листьям корове грачу, и ничего не желаю, и ничего не хочу. И никому неизвестно то, что с зимой говоря, в бездне таится небесной ветер и грусть октября.